повреждений, э, связанных с применением огнестрельного оружия. Или он Значайте подал сюда. под влиянием протестных настроек ну, и сказал, заплетали. что вот народ мне не доверяет, а я, я ухожу. Как он написал? Как Вы так. эту за... да. видели заяву? Я тоже ее Лини. видел. Давайте дождемся. Ага, То есть добре. господин Рыбак зачитает, потому что не я не нынешней власти, відсталку? собственно говоря, не верю. Они как наперстники, понимаете, они будут этой заявой крутить, вы поднимите заявы нет. Значит, у нас могут написать, потом забрать, у нас могут проголосовать, а потом написать заяву, что я свой голос отзываю, или меня в зале не было, или я вообще не, не понимаю, за что я... Геннадий способ... Геннадьевич говорят, что сегодня решающий день Верховной Ради. Да, от этого зависит мирное регулирование да, ситуации, либо какие-то вот э... сама отставка, это, конечно, есть победа в позиции. Мы это ставили первую. Очередной задачей. Отставка это правительство. Ну, извините, а если... Подставка будет принята и по конституции господину Азаров он может дальше выполнять свои функции до формирования нового правительства а если новое правительство будет снова с Донецкой сформовано и чего мы добились? Значит, мы говорили о том что до президентских выборов должно техническое правительство то есть не должны быть ни Донецкие, ни Львовские ни... Батьковщины, не с партии региона. Должны быть профессионалы, которые равно удалены от политики, которые бы взяли и занялись не политикой, а наведением порядка, финансов. Посмотрите, каждый день доллар растет, просто уже не успеваем. Геннадий Геннадьевич, ну, в, в любом случае Арсений Петрович Яценюк и Виталий Владимирович Кличко отказались да, работать в правительстве. Нет, а как можно работать в правительстве, и правильно они сделали, что отказались, потому что власть вся сегодня в результате конституционных переворотов, она принадлежит президенту Украины. Сегодня возьмем с области фантастики, что президент носит кандидатуру Кличка или Яценюка.